Уважаемые эксперты и участники, предлагаем вашему вниманию исследовательская работа на пути к профессии учеников 9 класса Необутова Семена и Чирикова Максима, руководитель Сигаева Анна Николаевна. Окончив школу, каждый должен сделать важный выбор своей будущей профессии. Выбранная профессия должна нравиться человеку. Выбор профессии – это очень важно, ведь это не только работа, но и твоя будущая жизнь. И она должна приносить не только финансовое благополучие, но в первую очередь удовлетворение, интерес, желание достигать успеха. Профориентация – это комплекс мероприятий, направленных на выбор подходящей профессии. То есть, профориентация не ограничивается тестами на выбор профессии. В профориентационный комплекс входит несколько этапов, которые помогают прийти к профессиональной самореализации. Первый этап – это узнать себя. Для этого необходимо разобраться в своих интересах и возможностях. Второй этап – это нужно узнать о профессиях и образовании. Третий этап – нужно попробовать себя в профессии. Цель – развитие интереса школьника, профессиональной деятельности сотрудников органов внутренних дел. Объектом исследования является профессия сотрудников органов внутренних дел. Предметом является требования к сотруднику органов внутренних дел. Гипотеза исследования. Если повышать и развивать профориентационный интерес к профессиональному самоопределению, то осознанным будет выбор будущей профессии. Практическая значимость. Материалы исследования могут быть использованы на элективных курсах по профориентационной работе. Методы и приемы работы. Первое – изучение и анализ научной литературы, использование сети интернет. Второе – сбор информации. Третье – методы интервью, анкетирование, социологический опрос. И четвертое – обработка результата исследований. Полиция предназначена для защиты жизни, здоровья, прав и свобод граждан Российской Федерации, иностранных граждан, лиц без гражданства, для противодействия преступности, охраны общественного порядка, собственности и для обеспечения общественной безопасности. Полиция незамедлительно приходит на помощь каждому, кто нуждается в ее защите от преступных и иных противоправных посягательств. Сотрудник органов внутренних дел – это гражданин, который взял на себя обязательства по прохождению федеральной государственной службы в органах внутренних дел. Мы провели социологический опрос, чтобы узнать мнение наших сверстников. На вопрос, готов ли ты к выбору профессии, 69% ответили, уверенно идут к цели, 31% недостаточно для верного выбора. На вопрос, хотел ли ты быть сотрудником органов внутренних дел, да, ответили 67%, нет, ответили 37%. На вопрос, достаточно ли полной информации о работе сотрудников органов внутренних дел, да, ответили 63%, нет, ответили 37%. И наш самый главный вопрос. Будет ли полезен вам справочник о профессии сотрудника органов внутренних дел? И оказалось, он будет нужен. 83% ответили да, и 17% нет. В профессионный справочник на пути к профессии, в котором выделили основные требования, навыки, умения, которые необходимы для сотрудника органов внутренних дел и поступления в учебные заведения МВД России, требования к поступлению. Возраст поступления по очной форме вправе поступать граждане, не достигшие возраста 18 лет и не старше 25 лет. Независимо от пола, расы, национальности, происхождения, имущественного и должностного положения, места жительства, отношения к религии, убеждений, принадлежности к общественным объединениям, владеющие государственным языком Российской Федерации, соответствующие к квалификационным требованиям, способные по своим личным и деловым качествам, физической подготовке и состоянию здоровья выполнять служебные обязанности сотрудника органов внутренних дел. Обучение. Продолжительность обучения любой специальности во всех вузах МВД составляет 5 лет. По окончании обучения выпускники получают диплом, подтверждающий наличие высшего образования. Для поступления необходимо сдать ЕГЭ по русскому языку, по истории России и по обществознанию. Физическая подготовка. Для кандидатов на обучение из числа лиц мужского пола подтягивание на перекладине, бег 100 метров, бег кросс на 1 км. Для кандидатов на обучение из числа лиц женского пола силовое комплексное упражнение СКУ, бег 100 метров и бег кросс на 1 км. Правоотношения на службе в органах внутренних дел между Российской Федерацией и гражданином возникают в результате зачисления в учебное заведение по очной форме, после чего в полном объеме выплачивается денежное довольствие и предоставляются социальные гарантии. В нашей работе мы раскрыли путь деятельности сотрудников органов внутренних дел. Поставленная цель – развитие интереса школьников профессиональной деятельности сотрудников органов внутренних дел достигнута. Работая над практической частью, выяснили, что профориентационный справочник на пути к профессии будет полезным и нужным. Школьникам необходимо знать и быть готовым физически, психологически для преодоления долгого пути к выбранной профессии. Гипотеза: если повышать и развивать профориентационный интерес к профессиональному самоопределению, то осознанным будет выбор профессии. Доказано.
Чтобы стать сотрудником органов внутренних дел, необходимо быть целеустремленным, мужественным, сильным физически и стремиться к здоровому образу жизни. Спасибо за внимание.